Брукхевене. И сейчас я вам покажу одну секретку, которую, наверное, никто не знал. Я не про это, которую чудо-чай показал. Я про одну другую. И она находится здесь, где-то. Ладно, похоже, не здесь. По-моему, вот здесь. Здесь. Нет, не здесь, похоже, это... Ты устояла, но я вам покажу кое-что другое, то что может вас напугать. Похоже, мы не туда. Ну ладно. Нам как раз здесь нужно место. Только пройдем немного дальше. Да, долго. И нам не в почту, а в библиотеку. Заходим. А где книга? А где книга вообще? Где она? Она же здесь была. Вот здесь на полочке. Где эта книга? Ее, похоже, вот это убрали. Или, похоже, не знали об этой секретке в этом Брукхевене. Это, наверное, фальшивка или нет? Где эта книга? Так, ну давайте посмотрим в итоге. Вдруг она здесь. Ладно. Похоже, это сломанный Брукхевен. Или не сломанный? Оу, здесь уже все включено. Ну, короче, секретку вы уже и так увидели. Если нажать красной книгой сюда, то у нас появится дух создателя Брукхевена. Ну, и как оказалось по истории Квинки, наш Брукхевен, ну не наш, а просто Брукхевен полон он загадок. Ну это да. Полон загадок. Ну короче, это видео не имеет вообще смысла, как по мне. Ну давайте окунемся в другое видео. И сегодня мы окунаемся в историю сумасшедший пылесос. И извините, что меня долго не было на своем канале, потому что у меня сломался все на 2 года мой планшет. Потому что мне его никто не чинил. И да, я на планшете играю. Ждем. Ну
Ну, короче, мы начинаем игру. Я уже забыла, каково это... Ну, я не забыла, каково это быть ютубером, потому что я создавала много... 2 ютуберских канала, на котором у меня ничего не получилось. Я не знаю, сколько у меня сейчас подписчиков, я не загляну. Не смотрела. Вот такая вот у меня красивая баночка. Я уже давно мечтала. Магнит, магнит. Это нам пригодится. Это нам пригодится. Мы станем пылесосом или нет? Идем туда. Пылесос. Так. Ага, мы не пылесос. Так. Так, а что нам еще надо было? Я вообще забыл. О. Так, запомним. Это у нас рядом. Где? А. Так, нам... Ага. А что такое? А что такое? Ходим, походим. Идем сырка находим. Ё-моё, успех! Пончик, курица, хлопья. Пончик, курица, о. Пончик, курица, хлопья. Так, пончику в глазури. О, хлопья. И пончик в глазури. Так, теперь мы идем туда смотреть, что у нас там. Так, что-то еще поставить. А, мыло. Я думала, это что, сало какое-то. Ты еще курицу выбрасываешь, ты. Она тебе пригодилась бы. Паста. Ё-моё, кому-то ложку оторвали. Так, мыло. Все. За 3 минуты, наверное, справимся. Так, я, по-моему, дверь там видела. Да. Победитель!
ладно? Все, мы заканчиваем. Ладно, всем... мы не заканчиваем. Мы еще снимаем раунд, и все. Происходят технические шоколадки. Произошли технические печеньки. Технические шоколадки. А чё ничего на полках нет? Пустой ассортимент почти. Walmart is our host. Walmart is our host. Walmart is our host. Так, вода, мыло и пончик. Все по ассортименту. Так, курица, брокколи, морковка. Брокколи, морковка. Брокколичка, вот ты. И курица. Ах ты! Магнит. Зато нашли кое-что полезное. Иголочка. Так, по-моему, все так должно быть. Идем, и нас никто не найдет. Успех. Какой здесь успех? Так, салфетки. Так. Пам. И салфеточки. Кто-то уже нашел салфеточки. Так. И где же? Ладно, не здесь. А чё ты охраняешь? Я сейчас тебя как магнитом шандарахну. Давай я тебя магнитом шандарахну. Все, вот тебе. Все, уходим. Я первая сбежу. Итак, мы на этом заканчиваем. Печеньки,
технические печеньки. И всем пока.